между командами ФК Рязани и Орел. Прострел с фланга. Подбор за кем? Здесь Матвеевнин. Дальше передача. Удар по воротам. И 1-0. Салют выходит вперед. Это Владислав Фасхудинов. Забивает с передачи Данилы Матвеевны. Вот здесь Матвеевнин корпусом прикрыл от Гайдука мяч. Абсолютно один от Фасхудинов, который пробил еще и с рикошетом. Вот Качука. Забыли Фасхудинова в этой суете, в этом меньшинстве. Кстати, Донцов, по-моему, уже один из тех, кто